Так, ну что, друзья, пора начинать ремонтные видосики. Мы находимся в нашей будущей спальне. Вот, что интересно. Значит, Pinterest не всегда показывает что-то адекватное, да, и то, что можно воплотить в реальную жизнь. Но одна вещь реально очень классная. Это гардеробная. Та-дам! Короче, у нас большая спальня, почти 20 квадратов. И в целом такая площадь, она не особо нужна. Мы сначала хотели сделать шкаф большой угловой, а потом я предложила сделать целую гардеробную. Муж сказал, что вообще без проблем, хорошая идея в плане даже хранения. Вот, поэтому любимый уже все заказал и даже наметили.